александр лукашенко у свой час прызнаў што на дыктатуру патрэбна шмат грошай І вось зараз гэтыя грошы беларуская ўлада шукае ў наших кішэнях як у гэтых умовах пачуваюцца людзі дробны бізнес будемм гаварыць сёння я святлана калінкіна а гость размовы кіраўнік рэспубліканскага аб'яднання прадпрымальнікаў перспектыва Анатоль шумченко Вітаю вас добрый д Анатоль восьось гэтай вясной асабліва шмат стала навінаў пра тое што для дробнага бізнесу будуць зменены падаткі што яны значна павялічацца Як вы ставіцеся да гэтых навінаў ці сапраўды ўлада пойдзе на такі крок разумеючы што дробны бізнес можна просто дабць подвысіўшы падаткі ну мы выступилілі категорически против увеличения налогов Мы знаем, что они хотят вообще сделать одну общую систему налогообложения, убрать там упрощенную систему налогообложения, единый налог, вот, привести всех к, к, одному, к одной ставке налога. И она, естественно, будет гораздо выше, чем то, что мы имеем сегодня. Поэтому это не может не сказаться на предпринимателей, кроме как э, прямой путь э, к банкротству. Вегодшнюю ситуацию в среди индивидуальнальных предпринимателей можно характеризовать как э, денег нет.куп покупатели очень ограничены в своих средствах и э, люди э, очень в таком плохом состоянии имеется ввиду наш бизнес. честно говоря я когда прихожу на торговые центры либо на рынке очень тяжело тяжело сейчас разговаривать с людьми потому что настолько больно отзывается боль вот это в их словах настолько беспросветность и беспробудность отсутствие вообще всяческих перспектив Ну они говорят ну да проверок нету к нам проверки сейчас не надо Мы просто сами закроемся из-за того что работаем там на аренду на налоги рентабельность низкая покупательская способность высокая там кто-то эти азиаты торгуют там по своим этим схемам тоже перебивают вот и в итоге фактически сегодня уже все оказались у черты. Вот. и поэтому власть если думают что они сейчас там повысят налоги и соберут что-то ничего не не соберут никто им ничего не даст ничего не, не соберут потому что уже нечего давать и не с чегого платить по большому счету натто але вывоз контактуете с човенством и ну выглядала так что ты кто отказывая за экономичный блок в у белорусским ураде ну не больше адекватно ставится до ситуации вот в Што здарылася, Чаму ва ўмовах калі і так градус народнай незадаволенасці вельмі вельмі высокі, калі як кажуць любая запалка можна падпаліць вялі вялікае вогнішча, яшчэ думаюць прымаць вось такія меры, якія проста ну абураюць людзей, бо, ж не толькі прадпрымальнікаў повысить податки подвысятся кошты просты человек не здолее там нешта купить что купляў заўсёды Ну есть такое понятие щелкание каблуками да? один сказал другие щлкнули каблуками и ответили есть и пошли, делать независимо от того к чему этому приведет там катастрофеи либо еще каким-то негативным сценариям так вот еще буквально год-два назад среди чиновников и правильно заметили экономического блока особенно было ну, достаточно трезвомусящих людей которые понимали да, что если ты что-то хочешь взять то бизнеса то все равно необходимо дать что все равно должна быть какая-то свобода действий должны быть какие-то преференции а за последнее время я знаю что а, уходят из экономического блока люди наверное которые не умеют так каблуками щелкать и остаются вывольняются действительно... простоходит ну, кто уходит кто-то на пенсию уж, уйдет уж уходит кто-то сами уходят вот и И остаются действительно те, кто щелкает каблуками, и для них любой ценой цель достичь всегда и всюду нужно. Вот. И вот это повышение налога – это из этой оперы. Потому что любой чиновник экономического блока, который закончил и получил высшее образование, закончил все и получил высшее образование, скажет, что собираемость налогов, она э, зависит прежде всего от возможности платить б бизнесом да? ты можешь хоть 50 процентов сделать налоги Да хоть сто процентов иди их собери нече собирать. Але у той же час яны рапортуюць там плюс столькі-то -та тысяч індывідуальных прадпрымальнікаў там у двадцатым годзе па у па параўнанні с 19 выгляда ситуация не так и дрэнна, что для іх по крайней мере нерыввона. Ну, Людзей усё больш, прадпрымальнікі не сыходзяць, як прагназавалася некалі, а наадварот рэгіструюцца. Ну понимаете, что если бы мне сегодня далі возможность недзелю побыць у власти і поработать с отчетом относительно малого бизнеса, Ну, поверьте мне, что отчет был бы такой, что волосы на голове стали. Ну, например. Ну, вот, например. Допустим, вот действительно, вот, допустим, пример такой. Несколько лет назад с высоких трибун нашего форума предпринимательского, который перспектива организовывала, да, выходит чиновник говорит, ну, Анатолий, ну, что вы нам тут рассказываете, вот как вы только что говорите. Вот у нас плюс там 5% индивидуальных предпринимателей. Когда я начал смотреть... Э ну, я же хожу на рынки, хожу на торговые центры, общаюсь с услугами, где-то еще что-то, и все жалуются. Я не могу понять, почему все жалуются, а идет рост. И потом э, на одном э, примере я понял, почему. Я взял э, сектор розничной торговли, индивидуального предпринимательства. Так вот, по сравнению с 2016 годом, значит, он сократился на 30%, а бюджет потерял порядка 100 миллионов долларов. это потери, потери. Но для того, чтобы наша экономика развивалась успешно, нам мало даже этого количества индивидуальных предпринимателей, и нам мало даже этого роста это статистическая погрешность это не рост вот это спасибо что вы не не, не погибли что вы не уме не умерли спасибо что вы есть и там прирастается там пару процентов год вот, там и все это совсем не то что нам надо выглядая так что уже никто не хочет иидяковать за то что есть что есть дробный бизнес что он там забеяспечивая не ведаю товарами людей идти працовными месцами семьи хотя Прынамсі, я ўпааміаюю слова Алекссана Лукашэнкі, які сказаў, што вось, калі там чалавек нешта там сам кляпае, ён індывідуальны прадпрымальнік. Калі ён займаецца гандлем зробленага прадпрыемствамі, то ніякага, ніякі гэта не прадпрымальнік, а і па падаткі яму па полўнай. Вось такі падыход, дзе шокнуць абцасамі, як вы сказалі і пойдуць выконваць. Ці ёсць сёння нейкая магчымасць, Ну, донести да до да груаться до да здорового сенсу. Нет, Я могу сказать, что еще очень важный момент настроения бизнеса. И понимаете, если настроение бизнеса оно достаточно негативное, то здесь можно написать множество стратегий, множество планов, да, ä, говорить о том, что нам надо производство, а вы вот тут тарбешники, кстати там, у индивидуальных предпринимателей власть обвала торбешниками, да, наши предприниматели не растерялись и сказали: вы вагонщики? Ну, мы видим да, как там яблоки идут там креветки, все остальное Но если мы там сумками тягаем, да, то эти тягают вагонами парашелонами эшелонами да. мы тарбешники ну, как называют хотя да, нам неприятно, а вы вагонщики там да. вот. Поэтому настроение людей они не способствуют тому, чтобы было доверие. То есть ты написал стратегический план власть да? ты сказал вот, мне надо чтобы по занимаались производством да? ну, хорошо, для этого нужно найти средства какие средства деньги уже почти все закончились до да? у знакомых уже нету денег особо а, где банки какие там проценты до <да>? какие условия нет значит запад у нас уже оказался позагульнее по белорусски кажется да а, вот восток мы на него особо никогда не рассчитывали в плане там каких-то инвестиционных моментов плане малого бизнеса а, вот где что брать где какие проекты в нормальных цивилизованных странах для того чтобы развить сферу в производству слуг то есть где- то что-то надо развить да они делают специальные программы под это выделяются определенные финансовые средства для бизнеса пишутся специальные ну, проекты нас так было напрыклад там малые горады ти там при дорогах сервис прымаліся там указы к кредиты там целые программы льготные податки нібытаось ну, ну, Ні выглядае цивілізавана як ва ўсім свете чаму ну спрацова? у нас на бумаге самые либеральные законы у нас недавно заявили ну о чем можно говорить и отвечая на ваш вопрос скажу что ну уже реализовать свои планы по развитию бизнеса, вот этой власти уже не удастся никак. И даже не в том, что, может быть, не, захочет, не захотят сами предприниматели, хотя это тоже, ну, тоже э, очень важный факт. Не смогут они реализовать свои моменты, потому что очень много ошибок допустили и в экономике, и в, экономике, и в политике, прежде всего, потому что э, развиваться без цивилизованного мира... Да, без дружес, э, дружеских отношений со своими соседями э, невозможно. И развиваться в условиях, когда постоянный страх, гонения да, и все остальное и бизнес не может развиваться это психолог ведь эта психология очень негативно отразилась сегодня на, на, на людях и они большинство действительно испытывают страх большинство подавлены сегодня вот и неизвестности их очень сильно беспокоит очень сильно вот и основное то что люди пишут мне и когда я у них спрашиваю что, Они говорят, что нету денег, нету покупателей, нету торговлі, мы уже практически на последнем доохе. Ну понятно, что там так жа они говорили там год назад может быть все, рано или поздно это где-то выльецца куда-то. Да чаго ўсё ідзе вось гэтыя рашэнні па падатках, калі яны будуць прынятыя. вывядзенне шэрагу прадпрымальнікаў, З разраду індывідуальных падпрымальнікаў справа на нейкія там зніжкі льготы яно можа спр справакаваць абвастрэнне сацыяльныя такой сітуацыі ці ўсё так ціха будзе паміраць з, з надзей на тое што прыйдзе но улады Нет надежда у людей конечно же с каждым днем все больше и больше на сегодняшний день, потому что все видят что с этой властью ну, уже ну, что на что-то надеяться очень сложно. А, что касается что будет, во-первых ценевой сектор экономики будет развиваться просто гигантскими сферами понимаете все-таки белорусы такие люди что э, они будут работать до последнего вот пока будет возможность работать вот они будут работать вот они э, их вывели мы в свое время э, из белого там благодаря единому налогу да, вот в торговые центры и на рынке там вывели в белую грубо говоря да? вот мы их показали государство и налоговый инспектор как я говорил сидит и визит его в компьютере это очень, это очень дорогого стоит это супер а сегодня вот этими своими руками вас делает все, чтобы этот налоговый инспектор вот этого налогоплательщика не увидел в компьютере. а от, от того что э, поднимут налоги и от того что он уйдет с торгового центра, ну, у него все равно останется предпринимательская жилка. людию не перестанут покупать. Вы понимаете, я же приводил примеры, сейчас очень сильно развивается. Это в Минске у нас по цифровое, да, тут интернет хорошо развит, услуги, там доставки, все остальное. А в регионах, я знаю, в малых районных центрах, да, там очень развито, знаете, как тетрадочки по тетрадочке, прошелся по подъезду по дому, в тетрадочку записал, какой товар привезти. Поехал, привез, и все. И никто ничего сделать не может. Налоги не платят, аренда не платится. То есть мы будем скатываться к теневому сектору экономики, к развитию. И решить эту проблему государство будет не в состоянии. И по итогу вот мы здесь получим теневой сектор, не будет бюджет поступать. Где-то в другом секторе экономики мы видим, да, что падают зарплаты, нечем платить. И в итоге как бы все придет к своему закономерному финалу. что Когда ты не слышишь своих людей, Ты э, приходзіш к тому, што ты не можаш управляць этой страной і нужно делать соответствующий вывод. Ну што ж дзякуй за размову. Сапраўды на памылках наша ўлада вучыцца не ўме, Але усе 27 гадоў мы былі вінныя гэтай дзяржаве, нас патрабавалі грошы, грошы, грошы і грошы. Затое нам наўзамен дзяржава гарантавала ну хіба што месца у аўтазаку. Я Святлана Калинкіна размове быў Анатоль Шумчынка і сустракаемся на Ббілсаць.